Всем привет и добро пожаловать на наш маленький хутор! Трава на этом пастбище уже вся съедена, и поэтому мы переводим лошадей на другое место. Очень люблю наблюдать всякую живность на нашей речке. Очень люблю возиться в огороде, но от прогулки на квадроцикле, конечно же, не откажусь.
schwer drauf zu kommen. Ja, da waren diese großen Steine. Einfach so. Ach so. На, Джун, на. А той? Warum? Ich bin so gut. Lisa.
Мои цыплята подрастают, и им нужно место, куда их перевести, но курам их переводить еще рано. И поэтому я решила построить домик, который можно будет по траве переставлять. Но как я его строю и что у меня с этого получилось, я вам покажу в отдельном выпуске. Спасибо, что были с нами. Увидимся в следующем видео.